Как вас зовут и расскажите свою историю. Какая была проблема и что сейчас? Меня зовут Оксана. Я на протяжении 5 лет очень кашляла. Куда я не обращалась, что я не делала, ничего мне не помогало. Сделала диагностику. У меня в бронхах обнаружили риновирус. И когда определили точную проблему, что мне мешает там дышать и почему я кашляю, я приобрела аппарат, мне установили эту программу, которая удаляет. И я где-то на 6-7 день перестала так интенсивно кашлять. Через буквально 2-3 недели я вообще перестала абсолютно кашлять полностью. И вот уже 2,5 года я как бы вообще не кашляю. Проблема эта уже ушла сама собой. Так, скажите, вначале вы мало в это верили, как вы? Мало верила. Я об этом узнала года 4 назад, наверное. Ну а вот к этому пришла через 2 года. Я тоже сама медик и хочу пожелать, что нужно верить, что эта, сказать, диагностика, она существует, она дает реальные результаты, что она очень помогает людям. Я перед тем, как начать лечиться, я объездила очень много городов и конференций и общалась с очень многими докторами. Результаты очень хорошие, и просьба верить людям и обращаться, и лечиться, оно очень помогает.